Бренд Анастасия Лиевра разрабатывает формулы для ухода за кожей, которые имеют оптимальную концентрацию активных компонентов. Конечно, концентрация активов в косметике очень важна, и это, по сути, ключ к ее эффективности. Витамин С является наиболее распространенным активом в косметических средствах. Это неудивительно, потому что он обладает широким спектром действия. Многие продукты бренда Анастасия Лиевра содержат активную форму витамина С. Сейчас мы с вами проведем тест на количественное определение витамина С в сыворотке бренда Анастасия Лиевра с использованием раствора йода. Витамин С относится к мощным антиоксидантам. Он вступает в реакцию с йодом, нейтрализует его, и мы видим обесцвечивание раствора. Это свидетельствует о том, что в сыворотке бренда Анастасия Лиевра содержится высокая концентрация активной формы витамина С. Витамин С играет ключевую роль в антиоксидантной защите организма, синтезе коллагена, иммунной функции, борется с пигментацией и возрастными изменениями кожи. Не забывайте, что эффективность ухода зависит также от регулярности и последовательности его использования.